Дубль, что ли? Он уезжает в тупую. Слушай, либо поеду, я здесь переночую, а утром... Аварийку включай себя. Твою мать! В британском парламенте с тронной речью послание открывает первую сессию главного законодательного органа. Блядь! Все, пиздец. По итогам всеобщих выборов 17. Что можно было? Ёб твою мать, Вадик! Один и туда улетел, живой он или нет? А по нему что, ходить надо или что делать? Да. Тут говорили. Ох, ебать мой хуй. Так, тихо, блядь. Вот кто-то поехал. Ты газет есть. Осторожно, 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 осторожно. Пиздец, блядь. Это и спорт на сегодня. Захаров, радио «Время спорта». Время спорта. На Авторадио. Авторадио. Придурок. Остановитесь. Сколько витрата йде, да? Про 60 кілометрів. Що? Ах ти до... Да хоть ты делаешь-то? Кому дело, блядь, кого делаете-то? Сумки. Кого доебались-то? Ты брался обратно. Ты пиздец, где баллончик? Держи баллончик.
числе и туристам. Ну и вот еще Опа. в заключение, Пожалуйста. конечно, нужно сказать о ряде правил, которые необходимо Это лезет соблюдать. дура, Я блядь. сказала Вот там, это... На следующий день не по... Предложи до дома подвезти. Под шум дождя ты прикрыла глаза, а мне хотелось... Пиццу развозить. Нет, надо брать какой-то... Ой, блядь! Сука! Пиздец, ёба! Ёбаный в рот. Сука! Твою мать! Ёбаный шакал! Вот здесь тоже надо закрыть. Ма. Ё-моё. Ой-ой-ой-ой. Ой, мамочки, стой, тормози. Бля, он в шоке. Пиздец. Не в себе. О.
ты, ёпта. Блять, заебись. Блин, ёпта. Система всесильна лишь до тех пор, пока в одном, пусть маленьком сознании не Новых отчетов вероятность составляла 44%. Ну, вот так все быстро меняется в мире, причем в мире финансов с вами был